Хорошо, блять, это тоже я не смогу пройти. А вот эту смогу. А по пути есть что? Вот тут что? Это я не смогу. Пиздец. И купить ничего мощнее я тоже не могу. Они практически все одинаковые. Каждый коп, блять, его ебет. Любой вообще, блять. Странный расклад от игры, блять. Дружелюбный. Я себя каким-то ущемленным, блять, чувствую, блять. Блять, я не вижу, куда ехать. В старых частях вспомнить, этот додж открывается чуть ли не последним, и он разрывает нахуй. Это самая ускоряемая тачка, блять, в игре, не считая корвета, блять. Стрелок, блядь. Скоро сталкеры встретимся, блядь. Хули ты тут забыл, блядь? Пиздуй свою игру. Блядь, ну я не могу его догнать, и все. Он не едет.
еле-еле, блядь. Прям пиздеться пришлось. Фу-фу-фу, блядь. О, сюда. Мне вот так вот выгрызать надо, блядь. Блин, если два года вперед. Сука. Ну что, не видно. Я в пол, я как будто на машине Олега, блядь. Он так же говорит. Я пытаюсь, блядь. Курки нахуй грызу, блядь. Они гонят. Блядь. Яндекс карты ебаные. У меня флейминг, блять, из жопы. Я же переключил на высокие уровни сложности. Вот а этих, блять, по три круга, блять, обгонял, пока приеду. Что за хуйня с камерой? Барик, блядь. Вечные рамсы с ним. Хотел сказать, Бэха как будто быстрее. Нет, что-то нет уже. Еще под дрифт, блять, отдельную машину покупать. Вахуя. Не пройду. Блять. Это тупость. Это можно. Сюда доехать еще надо.
Блять, по заправкам нельзя перемещаться. Ебаный роти, блять. В смысле? Ночью нельзя перемещаться. Блять, поверни. Будет и лучше. Помни об этом. Похуй. Вся карта баллас круто, блять. А вот это не круто, блять. Что происходит? Дримкиллеры тебя заметили. Учти, если победишь, в рейтинге мы их не обгоним. Заезд тренировочный. Но это шанс задеть их самолюбие. Ты же его не упустишь. Конечно, я приеду, блять, на машине, которая не едет. А когда не ехали? Суета какая-то. Значит, хочешь по-плохому? Отлично. Я тут пытаюсь поймать лихого водителя. Код 3. У нас тут водитель, которого надо усмирить. По коням.
Блять, коп не может догнать. Блять, ебланище. Я тебе, блять, по печени как ебал бы нахуй. Блять, сталкер не выйдет, стрелок. Батя пролетел нахуй. О, блядь. О, Так, понял, победить Нори, блядь. Поедешь со мной, сразу поймешь, что ничего не стоишь. И, может, даже пересмотришь планы. Блядь, она на лансере. Нужен совет? Не стесняйся, спрашивай. Блять, а как отъехать? Сразу впереди! Ура мне! Ух, ебать! Блять, какой ролик.
в синем. Диспетчер, вступаем в погоню. Вперед! Понял. Жду красочное описание нарушителя. Докладывайте. Едет на тот же челленджер. Идет погоня. Нужно обезвредить водителя. Просто сделаю вид, что этого не было. Ну, теперь нам никто не мешает. Ты у меня на крючке. Хотите присоединиться? Да ты ебанутая. Ну, ну. Так. Машина-то ничего такая. Спасибо. Думала, они не отстанут. Давайте, пока можешь. Когда эти парни дадут нам погонять? Слабо слежу за машиной. Блять, какой пиздец. Победа за тобой. Но тебе вроде не только меня надо обогнать. Нам не угнаться за субъектом на таких машинах. Этот водитель... Хорошие новости. Да, это старт нашей мечты. Ты знаешь, где будет следующая гонка. Нас ждут. Ебать хуйня идея. Ебать хуйня идея. Ебать хуйня идея. Останови свой ход сейчас же. Ебать полная хуйня идея. Отъебись. Диспетчер, вижу ту недавнюю машину. Еду за ней. Очнитесь, ребята. У нас вовсю идет охота. Включайте мигалки и вперед. Последний раз субъекты видели в этом районе. Начинайте поиск. Мне б до гонки доехать. Мне просто до гонки доехать. Блять. Мари, поддавалась тебе, а я не такой. Пора тебе узнать, что такое настоящие гонки. Стекло разбито. Эта гонка за мной. Не хватит меня обойти. Да, не хватит. Братан, как узнал. Да ёбаный рот. Ты впереди, но это ненадолго. Я сзади. Вперед! Закончим гонку. Thank you.
обогнать! Никому! Братан, меня выкинуло нахуй! Блять, какая тут ужасная нахуй физика езды. Ну, блять, не езды, управление, руление, сосание. Тебе, а я не такой. Пора тебе узнать, что такое настоящие гонки. Да не, просто, блять, на игру испортили, блять, вот этой хуйней. Это гонка за мной! Просто хули тут сделаешь? Терпеть. Она мне нравится, никому, но, блядь. Никому! Вот эта вот хуйня с поворотом, блядь. Когда ты поворачиваешь, как в мобильной игре. Да ёбаный в рот, ну как мне вот вырулить? Она просто едет, типа, ну, нормально все. Когда она начинает из поворота выходить с дрифта, пиздец. Нет, скорости хватает, дружище. Проще так, блядь. Да ладно, финишься дальше и дальше, да? А чё? Бля, серьёзно, тут ПТшки есть? Ай, блядь. Вот я только сейчас узнал, что есть КТшки, блядь. Нари, поддавалась тебе, а я не такой. Пора тебе узнать, что такое настоящие гонки. Это гонка за мной! Блять, сколько машина позволяет. Скорости не хватит меня обойти. Хватит, хватит. Опять не улетел вот нахуй. Гонка. Ай, блядь. Не едет он так, блядь. Просто готовлюсь к рывку. Еще не конец.
Я надеюсь, что у меня откроется какой-то тюнинг, с которым, ну, машина поедет, потому что, ну, сейчас это пиздец. Да ладно! Корова, блядь, в андеграунде быстрее ехала, если честно. Тебе просто повезло! В первый, в последний раз! Да победил я его, и похуй. Два ноль. Что дальше? Ха! Последний рывок. Гонка с Джордин. Она крутая. Тогда поехали вместе. Точно? Хочу, чтобы ты насладилась победой. Заметано. Встретимся на месте. Вот сюда реально мод надо, чтобы, ну, поправить вот эту вот хуйню с управлением. Чё ты не приехала? А. Поднажми, а то я тебя советами замучаю. Да, да. Жму. Большая. Чёрт! Тут медом намазано. Все. Я впереди, а значит, ты нет. Бля, давай! У меня тачка тяжелее, блядь. Это что там за чмо едет? Пролетел. Нас меньше, но мы победили. Нам хватит рейтинга, чтобы попасть в лигу. И это главное. Пока да. Хочешь есть? Я очень. Перекусим? Поехали, блядь. Люблю пожрать. Эй, эй, м, а, м, и, у, а, блядь. Эй, эй, эй. Смотри, кто там. О, черт. Хочешь уйти? Давай въебем ему. Ну нет. Нихуя. Thank you.
люблю ждать. А я смотреть, как ты жрешь. Где-то я это слышал. Какого черта? Это все взятки? Столько подарков, прям как на Новый год. А, я поднял плату. Эй, если продолжим давить, то нам всем прилетит. Босс велел давить, а я только за. Он мне верит. Да? Ну, раз так, вы с ним оба поехали. Полегче, Торрес. Мы давно в связке. Торрес? Работали и до тебя. Думаешь, он тебе друг? Да. Ты просто жалок. Блять, Торрес. Будь осторожна. Два колеса, это тебе не четыре. Пока. Свинья. Я сейчас лопну. И я. На сегодня, думаю, хватит. Всем постам! Какой-то говнюк испоганил мою машину. Прочешите Уэстсайд, вяжите всех, кого найдете. Думаю, возражений нет. Не могу поверить, что он разъезжает с такими деньжищами. Хотя кто тебя остановит, когда у тебя есть жетон? Бабок дохуя, опыта тоже. Где тюнинг? А. Говорят, тебе надо пару серьезных улучшений. Зацени новые запчасти. Ебать, вот это смешное. Я и открывал весь стартер пак. Как там? Блять, что ты, Староса, блять? Один после активации нейтра про... Блядь, денег нет.
Блять, хуйня за незадания, блять, какие-то. Так, 215. У меня есть шансы выиграть? Разборки с дрим-киллерами наделали много шума. Правда? Скоро будет важная гонка. Не один на один, а команда на команду. Если будешь так же гонять по ночам, считай, мы в деле. А это уже серьезная тема. Так что не сбавляй обороты. Нормально. Что это? Да ебать! Сейчас машину просто возьму, которую мне подарили за то, что, блядь, я премиум купил. Заебало. Хуй знает, как тут проезжать. Да начал уже упиздил. Так что, чтоб меня эта хуйня не бесила. А я и так не пройду. Я уверен, что я даже так ее не пройду. Потому что, ну, блять, потому что так должно быть. Я хуй его знает, как это еще объяснить. А нет, так пройду, они не едут вообще. Пока я до этого уровня не раскачался, я на легком уровне прошел. Чел за мной, блять, в притирку едет. Хуен. Серьезно, мне так проще, блядь, делать. Потеть, блядь, ждать. Не, нахуй.
слишком гигантская разница, блядь, между сложностью, легким, блядь, средним, который тяжелый, блядь, и сложным, который невозможный. А легкий это, блядь, ну, вообще соло езда, блядь, как будто. Мне хуй знает. Как всегда, у них, блядь, игра не в сложность, а в тупость. Чё, она уже... Вот она 180, у меня тачка 215. Я никак не догоняю, блядь, их. Вот как это, блядь? Хуй его знает. Чё, блядь? Ну, у меня машина 215, вы чё гоните, блядь? Ой, блядь, сука. Ублюдки ёбаные. Ладно, похуй, типа. Играется и играется, и... Хуй на неё. Я закинула в дрифт и все, я ничего не могу сделать там. Почему, блядь, я хочу нормально поиграть. Ждал, что вернешься. Первая трасса была для раскачки, а это уже другой уровень. Посмотрим, как справишься. $250,000. Трасса в твоем распоряжении. Дерзай. Просто не бывает. Согласен. Может, тебе еще рано на такую трассу? Может, ты еблан тупой, сука? Набрать столько. Просто... А как? Черт, практически идеально. Возвращаться сюда так скоро было плохой идеей. Это вообще пиздец. Я не знаю, а что мне делать? А я знаю, что мне делать. Я просто хуй забью и все. Вот что мне делать. Ну, блять.
Вот серьезно, а что еще, блядь? Просто хуй забью и все, блядь. И все, беру сейчас Мерседес. И похуй. С возвращением. Садись где-нибудь и дай знать, если что нужно. Куда я денусь? Бэха. Блядь. Я не знаю, блядь. Подвеска для дрифта, тормоза похуй, шины для дрифта. Тут уже, блять, ебейшая какая-то прокачка. Допустим, я ее сделал в дрифт. Что дальше, блядь? Она неужели будет больше набирать, чем Charger? Не, возможно, она реально будет сейчас набирать больше, чем Charger. Тут есть нюанс, а как ей рулить? Ебать! Бонусные машины проще взять. А это уже другой уровень. Посмотрим, как справишься. Трасса в твоем распоряжении. Дерзай. Дави на газ. Может, тебе еще рано на такую трассу? Это было круто, давай еще. Ну, уже неплохо. Контроль. Какой контроль? Ты чё, ёбнутый? Какой контроль? Она не едет. Каким образом мне этот контроль делать? Стоило еще
еще потренироваться, прежде чем возвращаться. Чел, это фул хуйня. Я хуже, блядь, дрифта не видел в жизни, блядь. Это хуже, чем в любой другой игре. Игра про дрифт, блядь. Про уличные гонки. Вы все испортили. Какой ужас, блядь. Выйдет следующая часть, я ее хуй куплю. Никогда в жизни, блядь. Как насчет попробовать еще разок, а? И вообще невозможно управлять. Все как надо. Все, иди нахуй. Блядь, я ничего, блядь, хуже в жизни не видел. Ничего, блядь. Это прям очень хуёво. В бесплатной игре, блядь, про Формулу-1 управление лучше, чем здесь, блядь. Я в ахуе. С возвращением. Садись где-нибудь и дай знать, если что нужно. Куда я денусь? Двести тридцать три, блядь. А как? Ну типа, хуй забить только. Должен перемещаться, я ж не могу там на гараже выйти. Ой, блядь. Как до этого дебила доехать? Мне говорили то, что тут беда. Как? Куда я заехал? Вы вообще долбоёб в своем уме может сравнивать, блядь, это с Форзой. Игра вообще говнище. Ну, в плане, ее делает говнищем управление, которое... Оно отсутствует, блядь. Хочу увидеть это еще раз.
Может, тебе еще рано на такую трассу? Старайся лучше. Неплохо, но можно лучше. Стоило еще потренироваться, прежде чем возвращаться. Это было круто, давай еще. Что за пересвет? Возвращаться сюда так скоро было плохой идеей. Как надо. Мне показалось, это будет длиться вечность. Главное здесь контроль. Ни в коем случае. Ни в коем случае, блять. Я вообще нахуй не буду в это играть, блять. Блять. Ну, это если чё, фул, блять. Да иди ты нахуй. Alt F4, блять. Я ждал, что ты вернешься. А я нет. Это вообще пиздец. Я не знаю, мне охота мод сюда въебать, потому что, ну, в это играть вообще неприятно. Я надеюсь, блять, Unbound не такой ёбнутый. Просто, ну, что с управлением? Когда тачка медленно еще пойдет, типа, ладно. Ну, блять, не. Не. Это, блядь, единица из игр. Просто за управление. Я не хочу в нее играть. Просто из-за этого корявого, блядь, управления. Оно лучше не станет там. Вообще никогда. Какой кошмар, блядь. Пойду я нахуй спать. Нахуй я вообще играл? Нахуй я начал? Лучше бы, блядь, их не покупал, а купил себе, блядь, булочки, блядь, в красно-белом. Или пиво. Или дилды. Чё угодно, блядь, лучше. Пиздец. Ну и хуйня.